Олег Плахтий хотел задать вопрос, можно ли грунтовать картон фасадной акриловой краской. Я пробовал, очень вбирает краску, может, плохо проклеил. Можете подсказать? Заранее благодарю. Спасибо, Олег. Да, я думаю, можно. Почему же нет? Если стены ею красят, которые предназначены для того, чтобы удерживать, не реагировать на влагу, то, я думаю, можно. Конечно, лучше сначала проклеить. Лучше всего испытанный способ – это желатином. Как его развести, можете посмотреть в интернете, либо просто пакетик желатина. По-моему, 1 часть на 10 частей воды. Я могу путать, поправьте меня, кто знает. Сначала насыпать желатин в водичку в холодную, пусть он постоит какое-то время, потом нагреть в водяной бане. Кто-то грунтует, когда желатин уже схватится, превратится в холодец. Я видел таких художников. Я грунтовал горячий. Мне кажется, разницы нет никакой. А потом уже фасадной акриловой краской. Я люблю водоэмульсионную краску. Она называется теперь латексная водно-дисперсная краска. Некоторые ребята, друзья, просто без всякой проклейки прокрывают 1 раз вот этой акриловым грунтом или акриловой краской. Все работает, все в порядке. Главное дать ему просохнуть, этому грунту, писать не сразу, пусть пройдет часочек, высохнет, потом только писать. Ксения, Вячеслав, у меня такой вопрос. Я дома делаю учебные постановки для себя самой. Рисую и учусь, но полностью за 1 присест выполнить работу получается не всегда. Ну и прекрасно. Реквизит, фрукты тоже вполне может не дожить до следующего урока. Ну и правильно, съедать их надо, потом следующий поставить. Можно ли фотографировать постановку и, выполнив основное за 1 урок, потом дорисовывать по фото? Я бы не рекомендовал. Я за то, чтобы писать всегда с натуры. Наш глаз совершенен. Он видит такие оттенки, которые фотоаппарат, самый даже качественный, съедает. Он уменьшает диапазон вот этих вот тональных и цветовых отношений. Уменьшает. Поэтому на что вы будете ориентироваться? На впечатления, которые были вчера? С другой стороны, художник пишет всегда изнутри. Но на этапах ученичества лучше писать с натуры. Важный момент. Не списывать то, что ты видишь. Вот тут ключевая вещь. На этом колятся, все. Списать то, что ты видишь, это еще не создать художественное произведение. А писать изнутри, это значит преобразовать то, что ты видишь, в какую-то новую реальность. Это новый мир, картина «Новый мир». Как ее создать? На основе каких законов? Посмотрите мои уроки. Это 2-часовой материал. Первый урок. Основы целостного видения в пейзаже. Это не натюрморт. Я, кстати, собираюсь и по натюрморту нечто подобное сделать. Но в видео много очень примеров, и вы почувствуете, что значит разделять по пятну все компоненты композиции. Второй – это как раз о композиции урок. Это 13-й урок, который я рекомендую для того, чтобы собрать это воедино. И ее надо почувствовать, эту композицию, будь она неладна. Сложная штука. Можно. Я в прошлый раз приводил пример, спонтанно возникающий пример. Тело человека – это идеальный вообще пример композиции. Потому что все не одинаково. Все. Абсолютно все. И есть, кстати, отношение, как золотое сечение. 3:5, 3:5 косточки, 3:5. Но это не значит, что мы этому должны следовать слепо. Пусть все играет в картине, в этом формате. Пусть будет все не одинаково, как в теле человека. Лучший пример – тело человека, композиция. Наша жизнь тоже композиция. Представьте, рождение, садик, песочница, дальше школа, институт. Все не одинаково, все куда-то стремится, и заканчивается тоже не одинаково. Чем-то неожиданным, неизвестным. Композиция – это полет в неведомое.
как одна Индра Деви такая была, йогиня. Я ее встречал, она приходила к нам в йоговскую школу еще в 90-х годах, в 93-м, по-моему. И она лекцию нам рассказывала. Путь здорового человека, что-то такое здоровой жизни, какая-то была перепечатка еще у меня была вообще такая на машинке напечатанная. Йога для больших городов, во как называлась. И она рассказывала, что тогда ей было еще лет 90. И она говорила, что, ребята, смерти нет. Я жду этого. Ее спросил, по-моему, Владимир Молчанов как-то в передачу ее «До и после полуночи» приглашал и спросил ее, боитесь ли вы смерти. И она ответила, что я жду этого с интересом, с каким-то вот азартом, что там. Я знаю, что ее нет. Я готовлюсь к этому, как к новому путешествию. Но представляете, как можно относиться к композиции с таким же ощущением, как Индра Деви, как к новому путешествию. Пусть каждая картина – это будет новизна, новое путешествие. Для зрителей, для вас прежде всего. Зритель – это потом. Вы сначала должны, мы, путешествовать. В каждой своей картине мы должны карабкаться на новую вершину, открывать какие-то новые неизведанные миры. Тогда автоматически кто-то срезонирует с вашей искренностью. Обязательно так будет. И картина не пропадет даром, она не будет пылиться там где-то под диваном. Их нужно показывать. Показывать свою страсть, свою любовь к жизни. Тогда это обязательно найдет своего почитателя. Так, а вопрос-то какой был, Ксения? Постановку вы делаете, сразу не получается. Фрукты завяли. Ничего, скушали, еще новые поставили, по фото не надо. Поставили новые, пусть бачки чуть-чуть по-другому будут там выглядеть, персики, да? Слишком желтые, слишком красные. Ну, перепишите, по-новому перепишите. Ну, главное, чтобы сохранялась энергия постановки. А объекты, главные пусть будут, там кувшин, что-то такое, там ваза, цветы, какие-то дополнения, но можно заменить и переписать их просто, если что. И писать творчески, писать ощущения. Что такое писать ощущения? Это не в лоб. Цвет не в лоб, тон не в лоб. Все как бы приблизительно, ключевая штука, приблизительно, и цвет. Но тон хотелось бы, конечно, ну, можно и тон приблизительно. Конечно, это следующий этап, когда нарушение тона происходит. Но в основе всего наше, вот каждого художника, ощущение гармонии. Оно у всех нас разное, в силу того, что мы смотрели разные картины, у нас разные приоритеты, мы разные картины любим, разных художников. И у нас есть свои ориентиры. Мы кому-то хотим подражать все время. И, ориентируясь на него, как бы мы ни подражали, так не получится. Все равно ощущения у всех этих 7 миллиардов людей разные. Разная эта выстроенность, пути к вершине всегда разные. И похоже не будет. Но будет именно ваше индивидуальное ощущение в каждой работе. Не забывайте ставить там, вы знаете свою работу, чтобы как-то канал наш развивался. Скидка продолжается, 10% на все видеоуроки в школе. Зайдите, пожалуйста, посмотрите анонс для примера. Друзья, вашему вниманию теперь доступен 24-й урок в моей онлайн-школе «Пространство». Я писал его на набережной в Гурзуфе, и вдалеке гора Медведь, потом еще ближние скалы, гора Подзорка, Чеховская бухта, и на переднем плане пирс. В этом видео моя задача была написать и показать вам, как исключить путаницу, которая у многих в головах, как писать пространство, что такое воздушная перспектива, нужно ли сознательно изменять тон на дальних планах в сторону вот дымки какой-то, или не нужно. Я предлагаю писать, как вы видите, и показываю, как это делать. Я думаю, что это развеет какие-то сомнения на тему, как писать воздушную перспективу. Мне близка позиция в этом смысле Константина Коровина, который показывал, как это делать. И я следую пониманию живописи мастеров вот такого уровня,
как Коровин и другие, Серов, высочайшие мастера, Репин. Внизу холод. Вот наш новый ультрамарин. Внизу холод. Такой сложный. Как всегда, вы видите мотив, причем снятый на видео. Вы видите палитру, что происходит на холсте в реальном времени. Ссылка под видео на школу, и вы там легко определитесь. Вы можете посмотреть любой понравившийся вам урок. Система такая, что они вам будут пожизненно доступны на этом ресурсе. Мне представляется, что ваше развитие будет связано с тем, что вы посмотрели. Это очень важно посмотреть, как это делается. Вот лучше 100 раз увидеть, чем 1 раз услышать. Посмотреть и писать подобные мотивы и присылайте мне на разбор. Удачи!